Пойдем прогуляемся вдоль бережка, попробуем. Рано холодно у нас в Пермском крае. Чуть потеплее станет, рыбка начнет просыпаться. Давайте здесь остановимся, попробуем. Что у нас здесь может быть? Даже непонятно, где он стоит. Но мне кажется, подальше от берега он стоит. К берегу пока еще не подходит. Хотя можно попробовать на следующем забросе вдоль бережка кинуть. Но поклевка была одна. Но она как поклевка? Он просто подсел. Даже поклевка не назвать. Ладно, продолжаем. Че? Никто. Тишина. Тишина пока. Тишина. Есть первый. Ай, сошел. Подсел без поклевки. И мелкий, вообще мелкий. Но я его почувствовал. Если ямку вот здесь вот, прямо такая хорошенькая ямка. Попробовать сделать паузу подольше. Да, подсел без поклевки. Видимо, рано еще. Холодно еще. Где-то ближе к середине мая, скорее всего, начнет более-менее активизироваться хищник. Плюс нерест у него болеет. Хотя в том году уже, по-моему, рыбачил на озере. Да. Меня еще рыбаки спрашивали, почему ты всю рыбу отпускаешь. Вот. Ну, ответ был короткий. У рыбы нерест, я и так ей мешаю. Еще тут я со своими приманками, спиннингом. Вот.
Один меня назвал спортсменом, говорит, ты спортсмен. Я говорю, ну, может быть, а может быть и нет. Вот, на вопрос, почему спортсмен, он мне ответил, потому что спортсмены, говорит, ловят рыбу, разглядывают ее, фотографируют и отпускают. У нас и так озера, а реки-то еще более-менее, а вот озера подвыбиты. Вот, народ сейчас забирает все практически подряд. Ну, кто-то отпускает маленьких, кто-то забирает. Да везде, мне кажется, такое. Первый в этом году красавчик. А такой зажрал по самое. Такой холодный, голодный. Такой. Давай. Погнали дальше. Ага, есть. О, получше. Иди сюда. Вот такой вот красавчик. Второй. Отлично. Все. В пиявках стоит. Видимо, еще даже к нересту не готовится. Покажись. Пузатый. Вот, хороший какой. Все, беги. Ну что могу сказать? По весне для себя я открыл дольше паузу выдерживать. Получается, не на падении, а со дна, получается, поднимает. Вот. Немножко подыграл. Приманка не помню, 1,2 или 1, наверное, 1,2 дюйма размером. Прямо холодно еще. Вот когда начинает гулять, ну, надо тепло. А тепла у нас нет. Тепла у нас пока нет. Ладно, будем ждать, ничего страшного. Еще один тычочек был. Ну, там что-то вообще маленькое было. Прямо на долго паузе. Так прямо заморачиваюсь вообще. Было бы немножко времени побольше. Можно было, конечно.
Ну, здесь времени не очень много. Вот. Но и вся рыба обратно в водоем. Это для меня обязательно. Нерестовый сезон. Обратно. Да, может быть, вот был. Но небольшой. Вообще, вот как первый, наверное. Камеру не включил тогда. Уже прямо не надеялся. Тычки были, но в самом начале, когда вот только-только приехал на водоем, тычки были, подтяжечки такие, ну, прямо вообще еле-еле. Вот. Сейчас вроде бы начинает или расклевываться, или что, не пойму. Ну вот второй окушок, он прямо с ударчиком, таким хорошим. Сейчас еще немножко постою. Время у нас без 5 час. И, наверное, отправлюсь уже до дома. Попробуем на самом озере, что озеро нам скажет. Что-то складывается у меня такое впечатление, что озеро нам скажет: езжай домой.